Здравствуйте, дорогие подписчики канала Деволон Узбекистан. Сегодня мы пришли вот в горный объект для первой замены масла и фильтров экскаватора DX 360. Володяке, как? Заменили, да, масло? Уйдет, Володяке, масло? 32. 32, да? Это после 50 моточасов надо заменить обкаточную масло на новую, потом каждый 250 моточасов, да? Потом через каждый 250. Ясно. Вот он. Вот, да. Это верхняя, нижняя, а вот у нас масло. Да. Четко?